Пучков. Передали, да? Нет, это мне Михеев сказал. А, наверное, нету, здесь Пучкова я заберу. Я заберу, Пучкова нету, здесь. Ну что, дорогие друзья, эти часы ходят не точно. Они отстают. Это одна минута, полминуты уже. делает так, чтобы люди пораньше готовились к выходу. Мы начинаем нашу обычную работу свою, встречу под названием «Камина Пустовского». Ну, сегодняшняя наша встреча, конечно, будет о будущем дне Калининграда. У нас в этом месяце, в прошлом месяце, прошло очень много знаменательных событий. День Пушкина. 6 числа, 11 числа мы простились с Курановым. На кладбище были в Светлогорске, там 17 лет, как он скончался, а мы его последователи. Потом у нас была такая презентация книги «Экипаж» в Мореходке, были наши писатели. Ну и потом были 16 числа гвардейские, теркинские чтения, наши люди там выступали. Серега Рыков занял первое место, Шустов Коля второе место, наши товарищи получили вот такие. Четвертое место наша божественная женщина заняла в одной номинации стихи, да. Там вот здесь сидела всегда с города Светлый, тоже читала стихи. Ну, многие там. Наши, наверное, одна четвертая часть, это были наши люди, которые приходили. Это так. Но у нас, вы знаете, жизнь идет. Она все время кто-то делает такое плохое. Ну, вот, я начну, что вот у нас доктор знаменитый Евгений Григорьевич Скороход, да, не может прийти. Он заслуженный врач России, как его, 80 лет. Да, но вдруг у него отказал тазобедренный сустав. Все. Не может ходить, ночью не спит ночами. Вчера мы с ним говорили, письмо. Да, значит, он... Кто-то с ним общается? Да. Нет, ну я вчера я говорю. Нет, если будете общаться, просто мне кое-что не перейдет. Да. Ну, сейчас потом, когда не будет. Да? Вот. Он просит о помощи, чтобы ему операция назначена в центре, который идет там, тут меняют, но как заслуженному работнику, все бесплатно, но он говорит, 3 месяца очередь ждать. Ну, хочет, чтобы мы продвинули, вот мы работаем, ветеранское движение, ну, чтобы не через 3 месяца он не спит. Могу в течение 3 месяцев туда уехать. Вот так. Но это так. Но у нас очень такое событие, очень и очень плохое, которое затронуло всех нас. Вот скончался совсем недавно Андрей Петрович Михеев. Он всегда сидел вот где здесь Вадим Васильевич Ячменев. Мы 23 числа прощались с ним. У нас вот здесь напротив вокзала часовенька изумительная такая стоит. Там мы были многие здесь сидящие, прощались. Ну, трогательно. Вот он много выступал, много печатался у нас. Был моряком, был первым помощником капитана. Значит, помните его стихи, да? Изумительные. Он печатал в моем альманахе, уже 5 альманахов было, где свою великую повесть «Война» глазами товарища, который видел войну от Минска мальчиком, ну, всю вот эту прошел войну и так далее. И болел уже больной, передал мне последнюю свою часть этой повести «Война» через Ячменева. Вот такая, это все, его вся жизнь. Он мечтал после вот того, что напечатается в альманахе, чтобы потом сделать книгу толстую, хорошую. Ну, вот так. И я думаю, надо почтить его вот вставанием. И потом мы расскажем, вспомним о нем в стихах своих. Спасибо, дорогие. Ну, кто хочет выступить? Дмитрий Большиев. Друзья,
не умирают. Память Льва Михеева. Друзья не умирают. Друзья не оставляют. Они уходят к звездам по Млечному пути. И вечность окунаясь, и в прошлом растворяясь, кричат, что нам не поздно себя еще найти. Друзья не умирают. Друзья не оставляют. Они, как прежде, знают, что мы еще живем. И часом предрассветным, звездой для нас заветной, живым воспоминанием вырывается в наш дом. Друзья не умирают. Друзья не оставляют. Нет истины стареет, что дружбы не забыть. За вечными ручьями о нем примчится память, но доля не больнее, чем друга хранит. 23.06.18. Спасибо, Геннадий. Я думаю, вот хотела выступить Ирина Васильевна Булдакова. Конечно, события печально. Сидел рядом с нами. Человек очень строгий, несмотря на такую заслуженную жизнь. И вот мы даже не распознали всех его талантов. Первая глава этой книги, которую потом он назвал «Война», была напечатана в нашем сборнике «Связь времен». И назвал он ее так: «Моя детская память о войне». Я сейчас вам прочитаю маленький отрывочек. Может быть, сюда, потому что не свет вот здесь, потому что плохо экран не дает темноты. А кто мне тут все держать? Вот там, вот экран. Вас не видно на этом. Хорошо, будем читать вместе. Он рассказывает о эвакуации, как их называли эвакуированные. Ехал он далеко из центра России куда-то на юг. И вот там всякие события, которые встречали его в деревне. И в частности, друзья-мальчишки. А мальчишки не подход особый. Они быстро втягивают в свои дела. И вот они втянули во что его? Поворовать картошку. Однажды новые друзья позвали меня на картошку. Так назывались картофель, растущий на колхозном поле. Он даже не знал, что такое картошка жил в городе. Воровать и красть никогда в жизни я не брал чужой. Так учили меня взрослые. Это смертный грех, говорила бабушка. Представив себе ее осуждающие глаза, я сел на землю и сказал, что никуда не пойду воровать. Одно дело выкопать оставшиеся картофель на огород, а другое воровать колхозную. Что тут случилось? Они смеялись надо мной. Говорили, что половина картошки подгниет, что ее скормят свиньям и коровам, потому у нас на селе хранить ее негде, да и в районе везти далеко, и что этот картофельный горы этой не будет, если возьмем лишь несколько штук. Что они не знали же, что эвакуированный такой трус. И я полез вместе с ними. И только успел положить пару больших картофель в свою зеленую брезентовую котомку, как крепкая рука схватила меня за ухо. И старик закричал страшным голосом, что делаешь жертвой. А, эвакуированный городской попался, как тебе не стыдно? Разве тебя не учили родители, что воровать плохо? Укоряли меня все женщины, которые собирали картофель. Я готов был провалиться сквозь землю. Ухо мое горело. Ну что будем делать, бабоньки? Отведем его к матери и всыпем крапивой по одному месту. Да пустим срок, весело спросила высокая молодая женщина-бригадир. Нет, я на лете слышала в школе, как он пел песню в концерте. Пусть и нам споет, а мы послушаем. Обрадованный, что меня больше не ругают. Я полез на свою ветку и начал петь одну из песен. А внизу стояли притихшие молодые женщины вместе со стариком и слушали. После первой песни просили еще и еще. Я запел самую любимую, самую веселую. Жил отважный капитан,
Он ответил много стран. Обычно после этой песни меня громко хвалили, кричали «Ура! Браво!». Но внизу стояли, держись на битве, играли грустные женщины. Они смотрели на меня, а некоторые из них уголками косынок смахивали слезы. Когда я спустился вниз, женщины расцеловали, похвалили меня, набили мне сумку картошкой. Молодец, выкурили, неси мамки, работу заслужил. Прошло много лет, и я никак не мог понять, почему они плакали, когда все смеялись. Но в моей уже взрослой памяти иногда вспыхивает картинка моего военного детства, когда я, городской мальчишка, стоял наверху картофельной горы, пел самые веселые песни, а внизу некоторые молодые девушки и женщины плакали. Почему? Я понял, что война. Спасибо. Да, еще одно. Стихотворение много. Да вот это. Да. Вот, смотрите, это талантливое произведение, правда? А еще пел английский. Он был военного поколения. Он был моим ровесником. Ребенок войны. И я прочитала стихотворение «Украденное детство». Да, выросли мы длинноногими. Не досталось нам этой красивости. Не хватило нам неба. Ибо многого нам война не позволила вырасти. Не хватало нам солнышка, беззаботного детства и сытости. Воздух, крик среди воя напрыжного. Ты помнишь, попробуй вырасти. Проходы застыли пристани. Постель леденеет от сырости. Все для фронта, дорожный лет истины. А детишка без ласки, как вырасти. Мы желали, падали в обморок, и блокады, и плен вражий вынесли, и терялись, гибли своих взрослых порог. Да в землянках высоких и вырасти. Но не встала страна на колени, похоронками нас не забили. Так завидуйте нам поколение длинноногих, атомных. Спасибо. Вот здесь только первая часть. Всего 4 части. Еще 4 напечатаны в альманахе. А вот 5-я будет в следующем альманахе. Окончание повести вот, Михеева. Да, чтобы вот так. Там 20 страниц. Да, вот хочет выступить наш ветеранский поэт Александр Петрович. Я не буду говорить дальше. Вы все хорошо знаете Льва Петровича. Вот я такое стихотворение писал, посвященное ему. Назвал его «Жаль». Такой удар по дружбе нашей крепкой. Она качнулась, словно на ветру. От древа жизни оторвала ветку, а вдруг оставил всех нас поутру. И волны моря век остановили, застыли, будто слава обелиск. Со львом они отчаянно дружили, приветствуя каскадом ярких брызг. И вот, родные, у твоей могилы, и горьких слез никак не удержать. С тобой вместе мы по морям ходили и научились малости прощать. Прощай, дружище, тебя мы не забудем. Не только морю скучно без тебя. Ты жизнь любил и не страшился буден, и с женщиной общаясь, жил любя. Но ты ушел, весь мир обеспокоен, и нас к себе природа позовет. А быт семьи с надежностью устроен, твой флот семейный дальше поплывет. Спасибо. Дайте мне, дорогие друзья, ну кто еще по Михееву, кто такой сказать? Или потом, да? Ну, вот так. Мы будем помнить его, печатать его, вспоминать. Ну, уходит. В прошлом году Конев у нас ушел, да? Знаменитость наша большая. Ну, жизнь идет. А Мария, как ее? Бобрыкина, ой. Я все время... Да, вот здесь сидела все время. Художница, знаменитость большая. Как это и все уходит. Ну, у нас впереди знаменательное событие. Это наш день города Калининграда. 4 июля. Что июля? Я не будет. Будет там когда-то, я не знаю. Ну да.
законом, указом 4 июля. А когда будет? Когда-то они делали его в сентябре месяце, а мы, патриоты, из года в год, в 12 часов, приходили вон туда, к батюшке Калинину, и возлагали цветы. Мы, патриоты, калининградцы, рабочие заводов, торговых портов, как я организовал, читал стихи вон, Яшменев, вон, многие там пели песни, вот этот наш Пудовиков, Женя, многие-многие. И сейчас придут по старой традиции люди, возложат цветы, постоят, поклонятся. Ну, Совет 4 июня, день рождения, он сказал, в этот Июля? день города, июля, да. Да. В этот день будет день города, и все, посмотри, пошел. Да, вот так. Ну, а теперь, вот, вы все калининградцы, я знаю, да, когда настоящий, вот Вадим мой, там, последователь в Калининграде настоящий, вот Ирина, то вы правильно, да? Калининград, 4-ю школу кончала, вот, вместе с ним, вот только Вовика, видите, красивый, котрые 5 детей у каждого. О, Калининградка, да? Ну, кто желает? Так, вот давно не читала ничего. Вы не будете? Да. Я только чужие могу. Чужие? Я не пишу. Не надо, все думайте тогда. Вот, Вот Маргарита читаю. Сергеевна, не будем, не ругайся. В Калининграде? Да, в Калининграде. Будешь? Сейчас, погоди. Вот Калининградка, 4-я школа, правильно? Все. Тут все с 4 школы, слушай. Все. Все. Самое лучшее. Вот сидят. Малышев, 4-я школа. Рысев, Малышев, все 4-я школа. Люди городской романс открыли. Когда разговаривали, все с 4 школы. Все 4-я, ну все. Понятно. Герман Петрович всегда. Да. Калининград родился. Калининград родился, как феникс миру он явился на Балтийских берегах, возникнув на руинах Кёнигсберга, что оставил крепости и блиндажи на милость победителей войны. Многие тысячи солдат, что под могильными плитами лежат, взывают к миру на земле, чтоб не было войны нигде, чтоб их потомки мирно жили и миру мир бы сохранили, чтобы сады кругом цвели и дети счастливо росли, чтоб села наши города война не разрушала никогда, чтоб люди все дружили и в согласии бы жили. Будем город наш любить, никогда нам не забыть, сколько жизней положили, чтобы здесь теперь мы жили. Как хорош Калининград, это дивный чудный град, и цветы цветут везде, лебедь плавает в воде, и мальчишеский народ мчится словно скороход. Самокаты, ролики заполонили дворики, а за ними малыши, тоже очень хороши. Топать только научились, велики им пригодились. Так живет Калининград, свету солнечному рад. Чемпионату по футболу готов он, слава Богу. Пусть живет страна родная от южных гор до северного края. Город наш Калининград всем туристам очень рад. Приезжайте в гости к нам, будем рады всем мы вам. Пригласим на наше море, отдыхайте на просторе. И светомузыкальный наш фонтан приглашает горожан. 300 струй взмывают вверх, завораживают всех. Вот такой наш край родной с историей большой. Будем мы его любить, край родной нам не забыть. Спасибо. Спасибо. Вот истинная Калининградка, прочитала Калининградку. Кто еще истинный калининградец? Ирина, вот ты давай истинно, есть что-нибудь у тебя по Калининграду? Нет, у меня только что... А вот женщина с тобой рядом сидит. Сидит, да. Ладно. А вы что, калининградец, говорит? Я? Да. Зеленоградск. А, вы были, приходили. Ну, Зеленоградская, это Калининград. Что-то прочитайте это стихотворение. А тогда я, раз уж я из Зеленоградска, я прочитаю Давайте о своем городе от Калининграда. Курская коса. Давайте сюда. Стихотворение «Курская коса». Курская, не Курская. Как? Курская. Х буква. Ш. Курская. А, ну да. Ну.
первозданная природа, лучезарная краса. И в любое время гонит года манит куршская коса. Здесь невиданные, здесь непуганные звери, заповедный добрый край. И здесь хочется поверить в небольшой, но зримый рай. Живут звери без опаски, птицы тоже без беды. Оживает, словно в сказке, мир вольготной слободы. Полоса земли былинной, красота морских лагун и еще пейзаж картинный в гребешках строптивых дюн. Морем чудо создается, море скульптор и прораб. После шторма остается на песке янтарный краб. Все, несомненно, мир добрее, не картинный, а живой. Это царство Берендея нам подарено с тобой. Вторит бойкой кукушка, зазываю в мир чудес. Выхожу я на опушку, а вокруг танцует лес. Все, что сказкой зовется, хранят здешние места. Пусть навеки остается с нами куршская коса. Спасибо. Ну, что-нибудь есть? Есть, но у меня шуточная. Давайте шуточно. Так, я хочу вам сказать вот что. У меня есть 3 шуточных. Я не знаю, самому, нет, самому выбрать. Самому корректу выберите. Давайте мне тогда на всякий случай. А как ваше имя, отчество? Люди должны знать вас. Записывают там. Жданов Виктор Сергеевич. У нас недавно контакт произошел с пришельцами. Но об этом знаю только я, поэтому я вам сейчас расскажу, что происходило. Возле кота? Пошел с пришельцами. Пошел в лес я за сморчками, взял бутыль и закусон, и в лесу присел на камень, чтобы поправить свой фасон. Только булькнул из бутылки, из дубравы 2 сморчка, 2 плюгавых старичка, по антенне на затылке и резной топчан в руках. И как-то весело шныряют то вперед, а то назад, и по-русски плохо знают, но ругнуться норовят. Объяснили, как попало. Мы с планеты Серый Кот, но теперь вот все пропало. Свистнул кто-то звездолет. Пошли к речке покупаться, пока плавали обед. Пришло время возвращаться, а в кустах машины нет. Мы теперь без звездолета, как пигмеи, пропадем. Нам и жить-то неохота. Я сказал, со мной пойдем. На складах прием налажен. Дядя Вася Луноход принимал металл у граждан и имел с того доход. Он недолго отпирался, прямо тут же у ворот. Котелок большой валялся, это самый звездолет. Оказалось, утром рано, надрываясь и ворча, этот чайник по бурьяну прикатили 3 бича. Когда увидел он пришельцев, увидав вблизи пришельцев, дядя Вася стал добрее Луноход. Забирайте, погорельцы, свой латунный звездолет. Старички на борт поднялись, помахав из люка нам, и стремительно умчались к своим сказочным мирам. Видите, вот честно, вот, это Зеленоградск, я вам снова говорю, а вот в Светлогорске вот есть такой Колесников, вот точно такой, по виду, по всему, который сидит там на этом, на гитаре, и нам в баяне играет, точно так сочиняет. Вот в альманахе печатался, вот первых я его печатал, он этот, как его, молодец, вот народ оттуда, да? Все красиво знает. Ну, вот женщина вот так хочет, наверное, да? Стихи читаете? Я? Да. Ну, не стесняйтесь, давайте. Быстро. Быстро. Да. Да вы можете с места все. Разрешите с места. Ну, давайте. Фамилия, имя, отчество, откуда? Ленинградская. Родилась в Калининграде. Так. 60 лет проживаю здесь. Так. А сколько как? Я из плеяды детей войны. Так.
хватило немножко. Да. Отец у меня тоже воевал, 2 войны, финскую, и эту прошел, было 30 лет. Все, а звать как? Меня звать Нина Константиновна, фамилия Москалюк. Нина Константиновна Москалева. Стихи давайте, все. Нина Константиновна, записываем вас как труженицу «Дети войны». Да. Ну, у меня есть, люблю землю. И очень душа болит, когда посмотрю, что там, где урожаи были еще, а там раз бурьян. Вот земля России. Мать землица России, ты дана нам, Всевышний. Нам тебе надо холить, лелеять, беречь. Как случиться могло, что твой глаз не услышал? А где же пахарь хозяин, чтоб тебе смог помочь? Ты ведь стонешь и плачешь, рук хозяина просишь. Когда ж будут услышаны стоны твои? Ты с простыми людьми в горе, скорбь в сердце носишь, с людьми слезы тайком проливаешь свои. На огромных полях для посева пригодных колосилась пшеница и рожь, золотистый овес. На миллионе гектаров земли плодородной вместо тучных хлебов бурьян тучный рос. Выйдя в поле, крестьянин огляделся устало. Где хлеба колосились, там бурьян да лоза. То ли с неба на щеку дождинка упала, нет, с тоски по щекам покатилась слеза. Мать землица России, ты несметно богата, и богатство твое нам все не перечесть. Но народ твой простой, хоть живет бедновато, навек предан тебе, отдает тебе честь. В 90-е злые тебя люд твой не бросил, миллиарды не капнул, за кордон не сбежал, замки там не купил, банки там не пополнил, а все невзгоды и горесть он с тобой делил. Мы с тобою, земля, мы с тобою, Россия, все невзгоды и горести переживем. И придут времена, заживем мы красиво, и достойное место на планете займем. За кордон, кто сбежал, прихватил миллиарды, забывают о том, что ведь старость придет. Придет час, никакому богатству не будут рады, а в душе мать-землица домой позовет. Спасибо. Можно у вас это взять или вам нужно? Я сфотографирую и отдам. Ну, а ваш сосед тоже муж, наверное? Это я привез. Это Он мой... ее Нас привез? пригласили сюда. А? Нас пригласили. Это, знаете, я сама не хожу. Да. Это мы с ним пришли, он мой как сопровождающий. Спасибо вам, да. Ну, а вы У вот меня, тоже у чуть-чуть. меня еще есть. Потом. Это потом. Потом, до следующий раз. Дитя. Я совершенно другое. Ну ладно, тогда. А вот Богунова, да? Ой, вот тут. Нет, я пока нет. Так, ну-ка, давайте наши профессионалы. Нашли профессионала. Ну, давайте, С иронией это. нет, настоящие вы. Вы сейчас будете читать так, что заслушаемся. Яков Петрович, и все, так сказать, Ну, кого я профессионалы невероятно без руки. люблю, уважаю кружок. Всё. Но мне стыдно сюда ходить, у меня ничего нового не появляется. Давайте старые Меня хорошие. затмило после инсульта. Маяковский много давно написал, у него все старое, все читаем мы Старое его. можно. Да, и мы читаем его, свое, да. Я невероятно люблю Калининградскую область. Я здесь с 64-го года. Здесь у меня 2 дочечки родились. Я невероятно люблю, восхищаюсь городом Калининградом. Но кое-что, так сказать, каждому из нас не нравится. И в городе, и в области, и на всей планете. Вот у меня такое стихотворение есть. Я его написала, когда, так сказать, реставрировалась наша площадь. Возник храм чудесно, он, так сказать, украсил площадь. Но когда стал вырезаться сиреневый газон, и там стало строительство Сквер, да. как чего-то, да?
мне это самое, как-то мне не понравилось. Сиреневый сквер Ой, знаменитый. поддерживай. Люблю тебя, земля родная, твои луга, леса, поля, твои горы и долины, озера, реки и моря. Ты одна во всей вселенной, тебе подобных больше нет. Ты всех землян теплом согрела. Что же ждешь от нас в ответ? Леса горят и вырубаются. Чем же будем мы дышать? Умирает больше, чем рождается. Ценнее жизни денег, власть. Мир все больше морален. Рядом с храмом монстр растет. Сквер исчез, он похоронен. Сирень там больше не цветет. А как она благоухала, как же радовала глаз. И я таблеточку срывала. Тот запах помню сейчас. Пиво льется там ручьями, дым столбом от сигарет, банки, склянки под ногами. Везде мат, культуры нет. Из-за машин людей не видно. В воздухе угарный газ. Во дворах они, на тротуарах, на переходах давит нас. Земля все чаще возмущается. Америка примерно всем нам. Иран с Ираками не нравится. То Балканы, то Вьетнам. Пора же всем остепениться, любя планету всей душой. Не воевать, не воровать, не пить, не злиться, детей растить, ими гордиться на благо Родины родной. Ну что еще? Еще одну давай. О Калининградской области. Оно возникло у меня в поезде. И это самое, в Зеленоградске. Я продолжаю, так сказать, это мой наркотик, море. Я рыба. Поезд мчит опять нас к морю. Это продолжение вашей темы. Поезд мчит опять нас к морю. Мелькают лес, луга, поля, неухоженные просторы. Тоску наводит на меня. Коров, овец нигде не видно. Свинарники стоят пустые, земелька шепчет. Как обидно. Мне тоже хочется любви. Люблю я рожь, овес, картошку, пшеницу, лук и огурцы. Поработайте немножко. И не надо импорт нам вести. Но вы забыли обо мне. Нашли другие вы пути. Все, что веками сохраняла я в себе, решили в одночасье извести. Поплыли нефтедоллары рекой, карман мошенников, воров, а те уплыли за кордон, подальше, от страны плохих дорог и дураков. Внезапно кризис наступил. Возможно, сделан он для нас, ведь Запад никогда Россию не любил за ее просторы, нефть и газ. В истории примеров много, как страну пытались расчленить. Шли полчища с юга, с запада, востока, но не удалось Россию покорить и обратно из Зеленоградска. В вагоне шумно, суетливо, все о чем-то говорят, кто правительство ругает, кто детство, юность вспоминает, кто читает, кто зевает, а кто молча засыпает. Напротив пышки две сидят, о здоровье говорят, накурившись на перроне, пьют пиво, пирожки едят. Слева группа ветеранов, оптимисты и трудяг, надышавшись кислородом, дурака сыграть хотят, и я тоже играю. Неважно, кто дурак, кто умный, трудились в прошлом за гроши. Но есть и дети, есть и внуки, не продавали мы своей души. Подальше группа молодых, веселых, стройных, озорных, кого-то потихоньку матерят, так что все слышат. И о сексе говорят. Эта тема повседневна, на всех каналах впереди. Киркоров, Галкин, Пугачева, Петросян, Собчаки, сколько жен Михалковых, Табаковых, Казаковых, сколько деток без отцов. Есть ли мораль у этих мудрецов? Спасибо. Спасибо. Ну, давайте мужчину послушаем. Владимир Есменев, погоди. Давай сюда. Меня только старое. Давай старое, свое. Это свое, родное, правильно? Ну, родное. Садись сюда. Очень скоро заговорили о Калининградской области. У меня есть Женя Кода Калининградской области. Мы верим. Тихо, тихо. Мы верим. Ты будешь сильна и богата. Сквозь годы пройдя. Непростые такие. Была ты землею пруссов когда-то, а стала янтарным краем России. Когда наша Родина в битвах окрепла, ты штурма запомнила огненный град. Столица твоя возродилась из пепла под новым названием Калининград.
Живи, процветай, наша область родная. Мы в будущем сможем гордиться твоим. Российский форпост в самом западном крае. Пусть мирное солнце сияет над ним. Здесь люди особо крутого замеса. В морях и на суше, на том и стоим. Границы твои и твои интересы мы, слышишь, Россия, всегда защитим. Мирный труд и военная доблесть, поля и леса и просторы морские. Да здравствует Калининградская область, неотделимая часть России. Молодец. Ну, Людмила Ивановна, у вас две книжки, и все вы пишете, правильно, Степан?